Хаю-хай! И это Мичируки, и я открываю новую рубрику, это Яндери Челлендж, и первая соперница, извините, что затягиваю на чили. С тех пор, как я подружилась с ним, я чувствовала странное чувство рядом с ним. Мы с ним хорошо общались. Ура! Сэмпай перестал болеть, теперь мы с ним вновь будем видеться и общаться до утра, так надо лучше побыстрее положить свои вещи и пойти к сэмпаю. Хех, да мне тоже это аниме понравилось. Серьезно? Я никогда не видела такого атаку, как я. Что тут происходит, что за девчонка? Почему она отбирает моего сэмпая? Почему я не позволю забрать моего сэмпая? Мичируки. Привет, смотри, я познакомился с твоей одноклассницей, ее Чихару и Мазу зовут. О, приветик, ты вроде Сиаришин? Приятно познакомиться. Я как поняла, твоя одноклассница, из-за того, что я сильно болела, я долго не приходила, и вот я наконец-то пришла, я так рада. Мазу, ты не представляешь, как я рада. Сэмпай, кстати, что вы обсуждаете? А мы обсуждаем новый сезон Клинка. Серьезно? Простите, мне нужно отойти. Почему он выбрал ее? Он перестанет со мной общаться. Так, хватит ныть. Лучше придумай, как избавиться от нее. Я не хочу ломать психику сэмпая, придумаю лучше, как то мирно избавиться от нее. Так, третьим уроком все ученики пойдут на обновление директора, значит, я пойду и посмотрю в сумку и Мазу и сведу ее с кем-то по ее предпочтению. Вроде все ушли так. Хох, такой миленький дневник, так лучше не медлить. Моя автобиография. Нет, не нужно. Мои цели тоже не нужно. Мои предпочтения в отношениях то, что надо. Раньше я была по девочкам, но когда я встретила Киото Сакая, мое сердце начало колоться, будто бы бабочки в животе были. Мне нравятся люди, которые тоже атаку, как и я. Я больше по девочкам, но мальчики тоже мне нравятся. Основные мои предпочтения: 1. Чтобы был атаку. 2. Чтобы нравился стиль Тутика. 3. Не осуждал ЛТП. 4. Был добрый и честный со мной. 5. Если это девушка, то пусть ее рост будет низким или средним, а если мальчик, то чтобы был рост как минимум средний, а как максимум высокий. 6. Чтобы были похожи и интересны. Моя анкета. Так, я узнала достаточно, так надо сфоткать. Под описание и под предпочтение подойдет няшка, осталось только позвонить ей. Няшка хаю-хай. О, Сиаришин, приветик. Знаешь, няш, короче, я тут одну девочку, она прямо вылетает и по характеру, и по предпочтениям. Серьезно? Как ее зовут? Ее Чихару и Мазу. Можешь дать номер, пожалуйста? Хорошо, я завтра дам, окей. Окей, поки-чмоки. Все, давай, поки-чмоки. Так положила, теперь осталось только к ней прийти. И Мазу, приветик. Короче, знаешь, тебе кто-то положил записку в шкафчик, посмотри. А Сиаришин, привет. Серьезно? Окей, я уже лечу. Что? Ладно, живу один раз, надо прийти. Сиаришин, это ты хотела обсудить со мной? А Имазу, да? Давай лучше присидим. Знаешь, у меня есть знакомая, вообще ее зовут Няшка, она атаку и очень любит кьютикер, и также она ей нравится и мальчики, и девочки. Серьезно? Мичируки? Ой, ничего страшного. Мичируки, спасибо большое тебе. Хох, пожалуйста. Мичируки, нам срочно надо кое-что обсудить. Хорошо, пойдем на крышу. Слушай, Мичируки, я, кажется, влюбилась в кое-кого. В общем, я не знаю, как ей признаться, вдруг она это не взаимно. Слушай, Чихару, я уверена, что этот человек ответит тебе взаимностью. Если ты влюбилась в этого человека, значит это судьба, ну или я могу погадать. Хох, спасибо большое тебе, у меня теперь есть уверенность. Чихару, это ты? Да я. В жизни ты выглядишь 100 раз лучше. Спасибо. Держи это тебе. Няшка, спасибо. Няшка, я хотела тебе сказать то, что я тебя люблю. Это взаимно? Чихару, да это взаимно.
Мичируки, ты не представляешь, Имазу нашла себе партнера, я рад за нее, видимо, мое время не настало. Серьезно? Передай ей поздравления от меня, я тоже рада за ее счастье. Спасибо всем за просмотр, и также хочу сказать отдельную благодарность няшке, что разрешила мне снять это видео. И думаю, вы все заметили то, что на середине видео голос стал другим, короче, сайт, на котором я все делала, изменился в худшую сторону. И короче, всем удачи и пока.